Так, значит. Из косяков. Значит, начинаем. Легенькая вмятина на крыше. Не знаю, увидишь, не увидишь. Вот я так сейчас вот попытаюсь сделать. то есть мятина вот здесь вот то есть еще раз поиграю а вот значит что по машине ну не стоит бампер на месте присутствует я так постараюсь поближе белые точечки то есть как вот машина вся вот в этих вот белых точках. То есть начиная от и до. То есть присутствуют такие вот царапины. То есть вся вот в таких вот белых точечках. Резина нормальная. Значит, крышка багажника. Крышка багажника крашенная. Значит, на ней 350-400 микрон. Э -э бампер зачуханный. Ну, не знаю, видно там не видно. Возле патроников так особенно. Протроник не оригинальный стоит. Присесть, чтобы было видно крыло. Значит, по двери. Ага, здесь вот еще вмятинка тоже есть. Маленькая. Значит, эта дверь крашенная, на ней где-то порядка 250-300 микрон. Но нужно везде полировать. То есть как бы, такая полировка должна быть жесткая. Переднее левое крыло мененое. Здесь бампер стоит нормально. Значит, лобовое стекло оригинальное. Но сейчас, значит, в сколах. Здесь еще маленькая вмятинка. Вот здесь вот на крыле. Сейчас попытаюсь сыграть. Вот здесь вот. значит, что по салону. Потолочек, ой, потолок, пол с желтизной. Пол с желтизной, но я думаю, химчистка уйдет. Потолочного DVD нет. -то. Номер кузова На левом крыле бирки нет Значит, по сиденью Пластик Непонятно вот это вот и непонятно вот это вот стоит модная сигнализация вот здесь вот щесик ну, стерто чуть-чуть по рулю немножечко подчуханных вот с утра, когда заводится, значит т т т т т т и потом пропадает. Подлокотник хороший чистенький. То есть нужно либо А менять масло, либо шестеренку. Камера есть, камера рисует. Э, Пневмоподвеска есть, поднимается опускается. Что еще? Значит, э, по ремням... По ремням, по ремням, по ремням. Машина 2007 год. 2007 год. Февраль написано. Январь, февраль, то есть второй месяц седьмого года. Значит, сервисная книжка покупалась на Шогуне. шестой месяц 2007 -го года Последнее ТУ там же на 160 тысячах то есть отметки все присутствуют телефоны мастера приемщика наверное я так понимаю кто там занимается этим делом так ну в принципе можно, значит, их паспорт? Я гляну. Там кредита ничего нету? Это нормально, да? Значит, переоформлялось. Оно у вас только год, да? Я пролохал все документы, восстанавливали И паспорт, получается. Что, дубликат И это разве? Да, ага. Значит, в 2011 году выдан дубликат. публикация свидетельства, индивидуальный номер есть. М -м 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 -м. Там еще раз, 2007 год, да, да? 2007 год. Угу. Вот. Значит, на заднем левом колесе с грузов напичкано, То есть, походу, это может быть либо грыжа, либо прокатать, может быть, диски надо. Где-то грамм 10, 20, 25 и там 100, 125, где-то грамм 140, наверное. Грамм 140. Ну, и в целом как бы все. То есть мятин больше нету. Сарапин я не вижу. вот такое вот состояние. Значит, по кузову стекла. Чуть-чуть ну, поцарапанные, можно его повернуть, можно оставить так. На крыше. Ну, если увидишь мятины, то увидишь. Крышка багажника в салоне. Ага, вот здесь за царапин еще есть. Одна вторая. Значит, по салону. Вот такой. Жесткая химчисточка нужна. Жесткая химчисточка нужна вместе с полировочкой. Немножко здесь потерта. Здесь потерто патроник стоит обычный наш. Пластик нормальный, не поцарапанный, нигде как хорошо. Отсутствует заглушка. Вот здесь вот дырка. надо аналогичную такую поставить. втянулся. Ну в принципе все дума.